девочки, занимайте места. Лёш, вот тут, иди сюда, Лёш. Лёша. Лиза, иди сюда. Ну, давай, иди туда, куда это? Лёш, иди сюда. Снести нам нахрен надо. Они ж раньше вот там стреляли, а сейчас они сюда. Маша, иди сюда. Алуша, Приходи еще правее, чтоб ветки не мешали. Камера слышит. Смерть фашистам! Большой салют еще продолжается.
не подписался на салют! Паша, иди сюда. Паша. Ой! Когда этот салют уже кончится наконец-то? Ой! Ай! Скорее кончимся. Ай! Ненавистный волк ушел! Надевай все придумали салюты! Все придумали салюты! Все придумали салюты! Зачем? Смотри, какая высота! Вот такой! Вот такой! Ура, закончился салют!